Сколько, кому и за что должны белорусы? Попытки обойти санкции, очередная смена министров, о чем молчат силовики и кое-что еще. Это реальные новости. Погнали! Начнем с того, что давно не новость. Цена стабильности. Поздравляю, если с этим можно поздравить. У нас новый рекорд. Наш внешний долг пробил очередное дно или взял очередную планку. Более 40 миллиардов долларов мы с вами должны кредиторам. Да-да, вы не ослышались, мы с вами. Государственных денег, вопреки пропагандистским убеждениям, не существует. Есть деньги, которые мы с вами отдаем государству в качестве налогов. Для того, чтобы государство строило для нас страну для жизни. Но Беларусь давно уже страна для жизни одного человека и его семьи. И обходится нам наше молчание и соглашенство очень дорого. Из 120 рассматриваемых развивающихся стран по уровню внешнего долга Беларусь в 2019 году находилась на 17 месте. Если сравнить Беларусь с другими постсоветскими европейскими странами, Молдовой, Россией, Украиной, видно, что наша страна много должна двум кредиторам. 8 миллиардов долларов России и 5 миллиардов Китаю. Суммарно это треть нашего долга. У соседей такого нет. В топе их кредиторов разные международные организации. И пока изо всех сил человек, назначивший себя хозяином территории народа на ней проживающего, бьет себя синим кулаком в груди и утверждает, что не позволит раздербанить страну, цифры говорят о том, что страна по сути продана, сдана в ломбард, в комиссионку, и большую часть предприятий того, что представляет хоть какую-то ценность, за долги может забрать восточный сосед. Среди рассматриваемых 120 стран Беларуси должен 50 миллионов долларов только Бангладеш. Судя по состоянию дел в экономике Бангладеша, где в сельском хозяйстве занято 63% трудоспособного населения, вернуть долг Беларуси он может своей главной товарной культурой, которой является джут. Используются его волокна в текстильной промышленности. И долгунец потеребим, и джут помнем, и будет нам счастье. На фоне долгов и заявлений о том, что санкции нам не страшны, госпредприятия во всю мощь занялись организацией серых, черных и прочих красно-зеленых экономических схем. Напомним, что США заявили о предстоящем возобновлении санкций против 9 белорусских предприятий, которые являются главными спонсорами режима. Если в Беларуси не будут освобождены все политзаключенные, не начнется диалог с гражданским обществом, тогда введут санкции. Санкции обещают ввести в конце апреля. И судя по тому, как начал шевелиться Гродно-Азот, который есть в списке тех, кто попадает под санкции, никто не собирается ни с кем говорить и никто не собирается освобождать политзаключенных. Гродно-Азот разместил 2 заявки на закупку международных транспортно-экспедиционных услуг. Ориентировочная сумма по 2 заявкам почти 5 миллионов 76 тысяч долларов. При этом для потенциальных исполнителей есть ряд условий, среди которых должна быть возможность не указывать Гродно-Азот в качестве стороны консумента. В переводе на понятный язык, это один из документов, который подтверждает легальность перевозимого груза и право собственности на него. То есть предприятие хочет втянуть в преступную схему транспортной компании. И ведь найдутся же те, кто согласится. Только вот проблемка, документы-то в общем доступе. Но это пока. Ко всему прочему, на днях на Гродно-Азот случилось ЧП. Во время слива жидкой серы часть химиката пролилась из цистерны. Работникам завода приказали молчать о происшествии, но информация просочилась в телеграм-каналы и руководству пришлось реагировать. По словам генерального директора предприятия Игоря Ляшенко, в процессе инцидента никто не пострадал, вреда экологии не нанесено, отклонений в газовоздушной среде не зафиксировано. Осталось добавить, это был запланированный пролив, так и надо, мы так и задумывали. Попытки засекретить даже такие незначительные ЧП выглядят убого и пугающе. Засекречивать – это то, что остается делать тем, кто захватил власть в стране на всех уровнях. Ведь даже засекретить план экономического развития умудрились. Не ровен час, как и зарплаты будут выдавать под подписку о неразглашении нищенского существования. На фоне нависшей экономической катастрофы во дворце диктатора вновь случились кадровые перестановки. И казалось бы, стоит менять всех министров, замов и подзамзамов экономики. Но, когда понятно, что экономику режиму не спасти, важно правильно информировать население об усиленном, семимильном отрицательном росте. Поэтому сменили министра информации.
При предыдущем министре сотни журналистов оказались за решеткой, были закрыты несколько газет, многие печатные СМИ больше не могут печататься и распространяться в Беларуси. Главный информационный портал страны был лишен статуса СМИ, а отъявленные пропагандисты, каждый день унижающие и оскорбляющие белорусов, получили награды и скоро получат личную охрану. Новому министру информации ой как надо будет постараться, чтобы переплюнуть, точнее перелизать своего предшественника. Но как мы знаем, язык до Киева доведет. Ну, или до ордена. На прошлой неделе случился очередной пропагандистский пшик, который вырвался наружу в виде двухсерийного фильма ОНТ с суперсекретной информацией. Что же это за секретные такие расследования, о которых по телевизору говорят? Цель фильма понятна – запугать силовиков. Служите и бойтесь. Однако, если такие фильмы появляются, значит боятся не все. В сети появилось интервью с бывшим силовиком, который рассказал и о разгонах, и о том, что среди его коллег по службе ни один не поддерживает этого усатого, это цитата, однако били и будут бить протестующих, потому что не видят другого способа сохранить работу и зарплату. Кстати, про деньги. Их раздают красавцам в зависимости от того, в каком ряду стоял во время разгона. Если на галерке – 300 рублей, если размахивал дубиной в партере – 800. Также в статье есть рассказ о том, как командование покрывает и прячет тех, кто особо отличился при разгонах, и как сослуживцы перестали здороваться и разговаривать с тем силовиком, который избил 40-летнего мужчину так, что тот от боли сходил в штаны. И все истории попахивают неприятной ситуацией как для командиров, так и для того, по чьему требованию насилие процветает. Вопрос. Что делать с силовиками? Как их убедить в том, что они должны защищать народ от сумасшедшего старика, а не этого старика от народа? Этот вопрос остается открытым и непростым. И очень хочется верить, что в рядах демократических сил найдется тот, кто возьмет на себя ответственность за это и справится с ней. А пока каждый из нас, каждый из вас может помочь стране в этом вопросе. Говорите с ними, с теми, кто носит погоны, объясняйте и рассказывайте терпеливо и спокойно. У каждого из нас есть родственник, друг, знакомый, так или иначе связанный с силовыми структурами. Мы, белорусы, мирные люди. И радикализация протеста не предвидится, хотя разговоров об этом все больше. Но пока не начались действия, давайте говорить в надежде быть услышанными. Учитывая новые законопроекты, среди которых и тот, который дает возможность силовикам использовать оружие по своему усмотрению, называть протест мирным будет все сложнее. Крови уже пролито много, а будет еще больше, если продолжать надеяться на благоразумие тех, кому дали право носить оружие. И в конце. Сотрудники фонда «Страна для жизни» напоминают о том, что прямо сейчас за решеткой находится 49 женщин, 38 из них признаны политзаключенными. Известно как минимум о 141 политически мотивированном уголовном деле, возбужденном в Беларуси против женщин от начала избирательной кампании. Прямо сейчас десятки детей не знают, когда увидят своих мам дома. А причина этого – маниакальное желание одного человека любой ценой продлить свое царствование, хотя весь мир уже давно понял, что он политический труп. Мстительный садист пытается утащить с собой в могилу как можно больше белорусов, покалечить судьбы, разрушить семьи, лишить детей их родителей. А на сегодня все, и по традиции подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте бубенчики, колокольчики и не забывайте, что каждый день на этом канале выходят реальные новости, и ваши комментарии нам очень важны. Мы их читаем и на них реагируем.
До встречи!